Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Маркет Камин. Делаем и продаем электрические камины уже 11 лет. У нас очередная шедевральная новиночка. Камин называется Logos. Двухцветный. Верх-низ сделаны в светло-бежевом цвете, а колонны в цвете венги. Логосов у нас много на сайте, но таких мы еще не делали. Сейчас я вам покажу, в чем его секрет. Нажимаем. Оп. Получается дверка. Следующая. Открывается от нажатия. То есть в колоннах камина спрятаны дверки. Камин довольно компактный. Ширина его 1,10 м, высота 80 сантиметров, глубина 35 сантиметров. Вот вы видите, положили на одну из полочек пачку бумаги, поставили, вернее, чтобы вы примерно представляли себе размеры. Смотрится очень интересно. В данном случае использован настоящий дубовый шпон. Темновато, не видно текстуру. Вот она. То есть это настоящая структура дерева и покрыт светло-бежевой эмалью. А на колоннах это у нас венги. Очень красивый натуральный шпон. Камины серии Logos имеют такие характерные проставочки в колоннах. В данном случае с открывающимися дверками. Здесь установлен новейший очаг. Новинка 2021 года. Светодиодный, современный. В комплекте идет вот такой вот пультик. Можно включить звук. Очень хороший звук. Не нервирует, не раздражает. Приятный. Главная особенность этого очага — реалистичные дровишечки. Вот если обратите внимание, как они хорошо сделаны. Прям как будто из костра достали. Конечно же, огонечек красиво вьется. С пульта можно регулировать яркость. Можно подсвечивать эти дровишки. Естественно, есть режим обогрева, таймер на отключение. Все функции отображаются вот на дисплейчике. Вот он погорел и потух. Там можно задавать температуру на обогрев, и он автоматически температуру поддерживает. Также анонсирую вам еще одно видео, которое скоро выйдет. Вот камин из этой же серии, только который имеет 2-метровую длину. Скоро про него тоже снимем видео. Также с открывающимися дверками. Там будет однотонный камин. Белая эмаль, без структуры дерева.
На сегодняшний день фабрика Market Камин одна из лучших по производству электрических каминов, а также современных тумб для установки телевизоров. Размеры, цвет мы делаем любые, по вашим пожеланиям. Предоплату не берем, согласовываем все параметры заказа, отдаем в производство, делаем. Оплачивайте, когда посмотрите, пощупаете, если нравится. Делаем мы очень хорошо, качественно, уверены в своей работе. Кому понравился этот камин, звоните. Сделаем вам такой же или в любом другом цвете, в любом другом размере. Не забудьте подписаться на канал. Всего вам доброго.